Всем доброе, радостное, бодрое утро. Или обед. Обед уже. Мы с доченькой поехали в магазин. В общем-то, заправить машину надо. Такие, в общем-то, дела житейские. Заедем в магазин. Мне надо, в общем, крем для рук. У меня от морозов, смотрите, девчонки, что прямо такие... Кожа просто потрескалась на руках. И не знаю, надо какой-то крем. Вот те крема, которые у меня есть дома, они не дают такого вот сильного питания. Сейчас заедем в парфюм Лидер, посмотрим там что-нибудь. Еще мне хочется там тушь одну посмотреть, которую нахваливают в интернете. Ну, так вот по мелочам, в общем, купить. Может, в Фикс Прайс еще заедем. Да. Я получила очередную посылку Тянде. Блин, так тут скользко вообще. Ой. Что, салфеточки? Нет. А на подушку? Вот эти тоже кружечки такие новогодние. Ой, маска упала. Спасибо, солнышко. Вот эта вот мне маска очень нравилась. Взяли, последний тюбик оставался. 59. Ярко помадой губы накрасила. И вперед. Ну что, ждем новогоднее настроение. Вот тоже оленьи рожки. А ушек зайчих, по-моему, уже нет, да? Разобрали? На шарики возьмем. Шарики, так у нас полно шариков. Вот маленькие возьмем. Я думала, вот заячьи ушки. Прямо за ними так и шла. Здесь бери, весь в зайчик ушах, а там больше нас человек. Да? Да. Все разобрали. Колпачок. Это я. Мы сходили в Фикс Прайс и купили мне пряжу. Мама пошла в аптеку. Сижу в машине, жду, так сказать. Сейчас скоро поедем домой. Красота. Елочку нарядили. У нас опять морозы. 28 градусов. Вот такая красота. А я пошла за мандаринами в магазин. Смотрите, девчата, что доча делает. Новый камин у нас. Мы его обклеили, в общем-то, газетами. Рада делала с папой. Вот сейчас наносит клей и кирпичики. И потом сверху покрасим, чтобы фактура такая вот была именно кирпичика. Мне очень нравится. А ты снимаешь, что ли? Ага, она включила. Бегала я сейчас в магазин, купила мандарины, маленькую баночку икры на Новый год. Взяла для Надюши там кашу. Сейчас, в общем, покажу, что купила. А когда днем мы с Радой ездили в магазин, заходили в парфюм Лидер, там, в общем, я взяла крем себе, выбрала с мочевиной. Руки вообще
просто, не знаю, трескаются. Вот. Заказик Тианде получила. Там крем, в общем, заказала для Надюши. 2 крема и шампунь. А еще в парфюм лидере Радочки купили масло для кутикулы. Сейчас покажу. Вот такое оно мне очень нравится. По-моему, я уже показывала Радочка. Вот. Говорит, мама, покажи. Вот такое маслице от Новосвит. Мне нравится. Я раньше с удовольствием пользовалась. Потом мыло кусковое взяли. Ну, в общем-то так, по мелочи. Продуктовая закупочка небольшая. Бананы. Для Надюшеньки взяла овсяную кашу. У нас уже заканчивается. Вкусняшки. 2 молочный шоколад без сахара на стевии. Взяла вот такую икру лососевую, зернистая, соленая. Это икра горбуши. По 350 рублей в монетке. Мандаринки взяла, 2 яблока. Лепешки были по акции по 39 рублей миссион. Ну, здесь 4 штуки. 2 булочки хлеба белого. Радочки взяла гранат. Хлеб чусовской темный я ем. Огурчик. Колбаса тоже была. Вязанка по акции по 149 рублей. По 159 калинка. Карельский сервелат. Очень вкусный вот этот вот голландский сыр. Зеленое. Село зеленое. Творожный сыр. Хотим сделать тирамису. Вариант кето. Кето хочу попробовать. В общем-то, молоко топленое, разрыхлитель 2 штучки. И была акция на ванилин в магните 3+1. В общем-то, вот такие покупки. И вот такой крем для рук я себе выбрала с мочевиной. Ева Лабораторис. Моментальное увлажнение и смягчение для очень сухой кожи. Попробую. Декабря на дворе. Я приехала получать заказ в Фаберлик. Там небольшой заказик. Сестренка ложки, поварешки заказала. А я себе заказала крем для кожи вокруг глаз. Потому что мой уход от Тианде подошел к концу почти. Вот, и чтобы уж все у меня в комплекте было, я заказала себе крем. Ну, я имею в виду, что в комплекте от той же фирмы. Смотрела на крем. Сейчас варежки одену. В общем, смотрела на крем из линейки той же самой, как она, White Milk Miracle, как-то так. В общем, красные такие пачки. Вот, ну, что-то 700 рублей. Как-то дороговато мне показалось. В общем, я взяла из линейки Вербена зимний крем. Он при 7 признаках старения кожи. В общем, я взяла вот этот крем. Тут кулинарка, представляешь? Угу. Снег. Мама заглядывает в кулинарку. Красиво. Сейчас идем в магазин. Вот ты ее поворачивай вот так. Вот так. Ой. Сходили в Чижик. Идем в Магнит. Еще один раз. До этого уже ходили. Ты дорогу, что ли, снимаешь? Да. Можем еще так. Брови хоть видно мне? У нас есть елочка. Да, я ее уже показала. Ну, горящую ты и не показывала. Сегодня я буду Оператор. снимать. Ну, ничего, пошли сфоткаемся. Будет красиво. Ой, смотри, ее еще слишком припорошила. Так, вот видишь, вот такой ты ее не фоткала. Да. Так что ничего, все хорошо. Высокая. Рука сейчас у меня отмерзнет. Ну да ладно, зато красиво. Прям вон. И что-то прям снежком припорошила.
Красиво. Игрушечки тоже Ой, спина. припорошила. И мама тоже припорошила. А сама я еще не знаю. Красотки, всем большой привет. Мы с Радой ходили по магазинам. Это такие нарезки из жизни. Подготавливались к Новому году. Ходили в магазин. В общем-то, продуктовые магазины. Как раз вот 30 декабря закупались. 31 декабря еще ходили. Ну, так, там по мелочи уже покупали. Много я не готовила. Пару салатиков, горячее сделала. Хочу сказать наперед, что все равно это много, потому что горячее поклевала только я. Ну, Рада тоже чуть-чуть совсем. А муж вообще не ел горячее. Мы его на следующий день только осилили. И то я готовила очень маленько, очень прямо чуть-чуть. Здесь мы с Радой начинаем наряжать елку, комнату украшать. Там в конце уже покажу, как все получилось. Вот. А так вот праздничное настроение вам в кадр. Конечно, праздники сейчас уже закончились. Я озвучиваю уже вот, получается, 9 января сегодня. Но думаю, что все равно будет интересно посмотреть это видео, и чтобы осталось немножко праздничного настроения. Здесь мы, Радочки, повесили в комнату гирлянды. Вот это у нас новые гирлянды, полумесяц и звездочка. Вот. Девчонки, говорю не громко, потому что озвучиваю ночью уже видео. Так что не обижайтесь, если немножко как-то тихо, да? Вот. Рада здесь начала уже сама наряжать. Вернее, не наряжать, а собирать елку, потому что мы были втроем дома. Я смотрела за Надюшенькой. И периодически приходила и помогала Радочке тоже с елочкой. А вообще в этом году мы решили сделать такую, ну как фотозону, что ли, или комнату украсить именно у Рады. Потому что Надюша еще маленькая, я переживала, что эта елка у нас просто не доживет до 31 декабря. Хотя вот мы устанавливали ее 30-го, поздно вот в этом году. Вот, и я думала, что Надюша будет ее ронять, разбирать игрушки. Но тоже хочу сказать наперед, что все хорошо в этом плане. Она подошла, посмотрела с удивлением. Огонечки мигают, да. Вот. И, в принципе, вот она у нас до сих пор еще стоит, все нормально. Вот. А в зале мы украсили просто гирлянды на окно. Тоже вам покажу там в конце видео. И Рада делала, из бумаги вырезала не снежинки, а вот вытыканки называются. И вот тоже сделали на окна, и смотрится вообще, конечно, отлично. Сюда мы поставим камин новый наш.
Девчата, все вместе мы справились, нарядили нашу елочку красавицу. Носочки повесили, такая стена у нас декоративная. Камин новый, вот этот наш камин. Наконец-то мы его сделали. Очень-то красиво получилось. Рада старалась. Сегодня красила его до конца. В общем-то, вот такая вот у нас красота, декор. А еще мы ради сегодня купили плед. Там, не обращайте внимания, плед такой вот новогодней тематики. Сюда вот еще веночек повесила. Вот, но осталось еще навести порядки до конца в комнате. Решили в этом году елочку поставить у Рады в комнате, потому что Надюша еще маленькая. И я боюсь, что елка она не доживет. Будет постоянно переворачиваться. И поэтому решили, да плюс еще 3 кошек. Конечно, кошки тоже с нами здесь были, пока мы наряжали елочку. Вот. Еще Рада задекорировала свое рабочее место, вот где у компьютера. Тоже там снежинки повесила. Ну, в общем-то, до конца сейчас приберемся и покажу, как получилось. Еще сегодня, не сегодня, вчера, когда Рада мы свою покупали. В общем, купили вот такие нитки. Это мы с тобой заходили в Фикс Прайс, по-моему, да? А, показывала девчонкам уже? В общем, для творчества Рада хочет связать снежинку из пряжи. Вот, в общем, вот такие снежиночки здесь сделали. Да, Надюшенька, ты разговариваешь? Вот такая красота у нас получилась. Тебе такого мишку надо, да? Держи. Да, новогоднее настроение. Девчата мои. Красота. Сказка. Как будто огонек настоящий, да? Не хватает мандаринки. О, кстати, девчонки, вот эта Рада тоже сама сплела. Она увлекается из бисера плести. Сплела вот такое вот кольцо в виде снежинки. Шикарное. Потом вот такое кольцо, бантик. А еще самое главное, то, что она мне сплела, тоже гарнитур. У меня есть колечко и браслет. Завтра надену его на новогоднюю ночь. Сейчас принесу сюда еще мандаринки. Да, вообще здорово смотрится. В руку не влезла. Надо еще одну сюда мандаринку. Вот. Теперь закончено. В комнате. В общем, мы оставили здесь пока старый вот этот камин наш. Наверное, пускай так и стоит, или вообще уберем, не знаю еще. И в большой комнате у нас из украшений вот тоже шторку, гирлянду повесили. Но решили, что до конца ее не будем опускать. Потому что у нас котенок и Надюша маленькая будет зацепляться. И Рада вот такие вытыканки сделала. Как правильно? Вытыканки? Обожаю вот этот мультик. Слышь, если что, так заходи, да? Недавно его пересматривали. В общем, вот такую красоту Рада сделала. Тоже увлекается. Новая моя вазочка. Классная. В общем-то, вот и девочка здесь стоит. Такая, знаете, из советских времен девчулька. В окошко смотрит. Такая вот девочка. Пластмассовая. Варить вот такой вот чай. Тянде. Да, бодя-бодя. Сезонная терапия. Фиточай с липой, солодкой и малиной. 30 фильтров пакетов. Там вот так вот выглядит внутри. И сами пакетики. Просто без веревочек. Простые, как, ну, трава, так скажем. Вот. А по аромату, кстати, напоминает каркаде. Попробуем. Еще купили личи попробовать. Правда, уже он почистила мне.
Такая белая штучка внутри. Чё, Рада, как по вкусу? Нормально. Вкусненько, но должно быть сладким быть. Да, вкусно, сладко. В общем, заварили себе такой чаек. Попробуем. Я люблю травяные чаи. Кстати, а мне подруга такой приятный сюрприз выслала. Радочка, достань, пожалуйста. Катюша, если ты будешь смотреть это видео, большое тебе спасибо. Ты знаешь, что я люблю травяные чаи. Вот такую приятную посылочку отправила на Валберес. Типа там, где ты. Так приятно. Спасибо большое. Мы уже с Радой выпили тут. Кавказ. Алтай был. Вот Алтай остался. Средняя полоса России. Карелия выпили, Кавказ и еще что-то было. Крым. Крым, точно, Крым был. Остался средняя полоса России И Алтай, да. Вот 2 пакетика. Очень вкусные чаи. И в такой новогодней упаковочке очень приятно. Спасибо большое. Спасибо, дорогие мои, за просмотр этого видео. До новых встреч. Всем пока.